Да. 시작하시면 Мгм. Так, давайте начнем служение. Помолимся за школу благовестия, чтобы через это время было действие Духа Святого на всей Среднеазиатской церкви. 이 시간 우리 기도로 연합 전도학교 시작하겠습니다. 이 모임에서 성령 역사가 일어나도록 기도하겠습니다. Мы молимся за пастора, за переводчицу, чтобы в Духе Святом все служение у нас прошло. 말씀을 전하신 목사님과 동역자 위해서 기도하시길 바랍니다. Давайте помолимся. 기도하겠습니다. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за это время, благодарим Тебя за это время, за то, что дал нам возможность на этом месте пребывать в слове, молитве. Хватит за важно. Во всех делах дай нам получить руководство. Благослови собрание Духом. Здесь Давайте прославим Бога имени там, где Спаситель ушел на крест. 찬송가 438장 다 같이 부르겠습니다. Там, где Спаситель ушел на там, где я плакал, очищен весь, там своей кровью он смыл мой грех. О, хвала Ему! О, хвала Ему! О, хвала Ему! Там своей кровью он смыл мой грех. О, хвала Ему! Дивно Христос дар любви простер, дивно с несчастного снял позор, дивно живет Он во мне с тех пор. О, хвала Ему! О, хвала Ему! О, хвала Ему! Дивно живет Он во мне с тех пор. О, хвала Ему! Чудный свет Божий рассеял тьму, чудно, что смог я прийти к Нему, чудно Христос жизнь дает всему. О, хвала Ему! О, хвала Ему! О, хвала Ему! Чудно Христос жизнь дает всему. О, хвала Ему! К жизни потоку направь свой путь, Духом спеши ко Христу прильнуть, грех свой омой и счастливым будь. О, хвала Ему! О, хвала Ему! О, хвала Ему! Грех свой омой и счастливым будь. О, хвала Ему! Аминь. Исповедуемся апостольским символом. 이 시간 우리 사도신경으로 고백드리겠습니다. Верую в Бога Отца, всемогущего Творца неба и земли. Верую в Иисуса Христа, единородного Сына Божия, Господа нашего, который зачат от Святого Духа, рожден от Девы Марии, пострадал при Понтии Пилате, был распят, умер и погребен. Третий день воскрес из мертвых, вознесен на небеса, где Он сидит одесную Бога, своего всемогущего Отца, откуда придет судить живых и мертвых. Веру Святого Духа, в единую святую христианскую церковь, в общение святых, прощение грехов, воскресение тела и жизнь вечную. Аминь. Прославим Бога в гимне, когда
Христос с души снял грех. 찬송가 250장 다 같이 부르겠습니다. Когда Христос с души снял грех, жизнь стала раем для меня. Пусть скорбь придет и не успеет, счастьем в Христе наполнен я. Аллилуйя, небесный дом, знать, что покончено с грехом, покрыла мир в любви роса, где Иисус, там небеса, недостижим. Дом неба был, Господь во мне его открыл, царство свое в душе создал, блаженству вечному призвал. Аллилуйя, небесный дом, знать, что покончено с грехом, покрыла мир любви роса, где Иисус, там небеса, где б ни жил я, здесь на земле, в обители или в селе, в горах высоких на воде, счастье небес, Христов везде. Аллилуйя, небесный дом, знать, что покончено с грехом, покрыла мир любви роса, где Иисус, там небеса. Аминь. Сейчас помолится за служение пресвитера Иосифа. 이 시간 우리 장로님 대표 기도하시겠습니다. Господь Иисус, помолюсь. 기도하겠습니다. Бог Отец, я благодарю Тебя за это время, за этот час. И Ты сказал, где двое или трое собраны во имя Мое, Ты там пребываешь среди нас. 하나님 아버지 감사를 드립니다. 하나님이 말씀하셨습니다. 두세 명 모이는 데서 예수님이 함께 계신다고 약속을 주셨습니다. Сейчас имя Иисуса Христа призываю на каждого участника этой школы проповедования. Триединый Бог, Царством Божьим, силой престола, сойди на каждого из нас. 모인 각자 예수 그리스도의 영이 임하시고 보좌의 능력이 임하시고 우리가 송사한 하나님의 능력을 체험하도록 하옵소서. Сокруши нас сильнее наше я, нашу душу. И наполни, открой наши духовные глаза, уши, чтобы, слушая слово, мы обновились, исцелились и восстали, и светились светом Христа. 모든 흑암 세계력을 끄시고 모든 사탄 역사가 끄시고 성령 역사가 일어나도록 하옵소서. 우리가 모든 현장에서 하나님의 주신 빛을 발하도록 하옵소서. Благослови лектор, благослови переводчика, наполни их духом и дай им дух говорения, чтобы они в духе с ним могли передать Твое слово. 우리 말씀 전하신 목사님과 동역자를 축복하옵소서. 갑절이 영광을 받아 주옵소서. 이 시간 성령으로 역사해 주옵소서.
Иосиф, пресвитер, не слышно вас. 아마 인터넷 연결이 Во имя 그 Иисуса Христа с благодарением молю. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Во 아멘. имя Иисуса Христа с благодарением молю. М. Давайте прочитаем Божье Слово. Иоанна, 4 глава, с 27 по 30 стих. 오늘 우리에게 주신 하나님의 말씀은 신약 성경 요한복음 4장 28절부터 30절 말씀이에요. Тогда женщина оставила водонос свой и пошла в город, и говорит людям: «Пойдите посмотрите человека, который сказал мне все, что я сделала. Не он ли Христос?» Они вышли из города и пошли к нему. Аминь. Сейчас 아멘. пастор Уклон передаст нам послание на тему «В чем заключается истинный ответ?». 이 시간 우리 목사님 주셔서 잠언답을 무엇인가 이 주제를 전해드립니다. 목사님 음성 선거를 목사님 마이크 켜셔요. 예. 반갑습니다. 오늘 지금 이렇게 중앙아시아 또 전도학교에 우리 전도 제자들을 또 주혜정 목사님들 만나게 된 거 반갑습니다. очень приятно, что могу встретиться с церквами, пасторами, служителями Средней Азии, которые здесь собрались. 저는 대한민국 서울에서 목회하는 강훈곤 목사입니다. Я пастор Као, ведущий служение в Сеуле, в Южной Корее. 저는 우리 중앙아시아 또 러시아권에 있는 우리 교회들과 또 우리 전도 제자들 또 주의 현지 목사님들 너무나 소중하고 생각할 때마다 기도하고 있습니다. Я благодарю Бога, что у меня есть возможность чтобы встретиться с пасторами и служителями. 이게 알렉산드로 목사님 마이크를 대고 하니까 전혀 더 안 들려요. 그래요? 이렇게 더 안 들려요. 지금 다 자세히 들리지가 않아요. 마이크를 떼고 해보세요. 마이크 떼고. 이렇게 지금 들려요? 안 들려요? 많이 끊기네 보니까. 마이크를 대가지고 전혀 소리가 뭔지를 못 들어요. 마이크 빼고 마이크를 빼버리세요. 빼버리고 그냥 하세요. 예, 지금 어떻게 괜찮습니까? 예. 좀 지금 괜찮아요. 괜찮습니다. 예, 마이크를 뺐어요. 예. 자, 오늘 제목이 참 응답이 무엇인가라는 제목입니다. Тема сегодняшнего послания: что такое истинный ответ? 여러분은 참 응답이 뭐라고 생각하십니까? Как вы думаете, в чем заключается истинный ответ? 우리 전도자 유 목사님도 그렇고 또 저도 그렇지만 참 응답이라는 것은 말씀이 성취되고 기도가 응답되고 나를 통해 전도의 역사가 일어나는 것 그것이 참 응답이라고 생각합니다. Как и благовестник пастор Иванцу, так и я думаю, что это есть совершение слова, и когда приходит ответ относительно проповедования,
И это и есть для нас ответом, истинным ответом, который мы должны получить. 그것만큼 큰 응답이 없거든요. На самом деле, кроме этого ответа, нет большего ответа. 제가 PPT를 띄우면서 좀 이 강의를 하도록 설교를 하겠습니다. Я буду показывать материалы и передавать слово. 자, 바로 여러분의 삶을 통해서 이 잠깐만요. 말씀이 저기 목사님 잠깐만요. 자, 예. 따냐, 지금 너 알렉산드로 목사 소리가 잘 들려? 잘 들려요. 다른 사람들은 잘 들린가 한번 물어봐봐. А кто подключился? Нам очень плохо слышно. 소리가 Вначале 좀 хорошо, 작네요. потом тихо. 자, 지금 알렉산드로 목사님 핸드폰으로 하신가 본데 지금 소리가 다 안 들리니까 오늘 지금 따냐로 좀 통역을 바꿉시다. 네네. 네. 따냐, 알겠습니다. 너가 통역하고 알았어요. 예, 제가 이 따냐락의 이 PPT를 미리 보여줘서 우리 따냐가 이거를 이렇게 러시아로 번역을 했기 때문에 또 오늘 성령 인도 따라 통역도 잘 할 것 같습니다. 네, 알겠습니다. А меня вам слышно хорошо? Да, 자, тебя слышно. 자, Хорошо. 참 응답이란 무엇인가? 뭐 굉장히 중요한 질문이겠죠. В чем заключается истинный ответ? Это очень важный вопрос. 근데 우리 전도자 유광수 목사님도 그렇고 또 저 역시도 뭐 우리가 응답받았는데 돈을 많이 벌고 출세하고 성공하고 그게 참 응답일까? 그건 아니라고 보거든요. А что пастырь Югвансу, что мы думаем, что истинный ответ на молитву не заключается в том, что мы стали успешными или мы успешны в своей карьере или зарабатываем много денег. Это не есть истинный ответ. 우리 유 목사님도 그렇지만 참된 응답은 나를 통해서 말씀이 성취되고 내가 붙잡은 말씀이 성취되고 기도의 응답이 오고 또 전도의 역사가 일어나는 것. 그것만큼 참 응답이 없다고 보거든요. Что пастырь Югвансу, что также и я считаю, что самый истинный ответ – это исполнение Божьего Слова, это ответ на молитву, это действие проповедования. И чем эти ответы, других истинных ответов не существует. 왜냐하면 하나님의 모든 역사의 기준이 말씀, 기도, 전도이기 때문인 것입니다. Почему? Потому что Божий критерий действия – это слово, молитва и проповедование. 또한 이 성령이 역사하는 통로가 바로 말씀, 기도, 전도입니다. И также через что происходит действие Святого Духа, через какой проход действует Святой Дух. Это слово, молитва и проповедование. 만약 구원받은 성도에게 이런 말씀이 성취되고 기도 응답, 이 전도 역사가 없다면 참된 그런 신앙생활을 하고 있다고 볼 수가 없습니다. И если, например, спасенный верующий не видит исполнения слова, не получает ответа на молитву, не видит действия проповедования, то нельзя сказать, что он ведет нормальный верующий образ жизни. 사모늘이 나의 삶의 중심축이 돼야 됩니다. 3 сегодня должны стать стержнем моей жизни. 제가 우리 교인들에게 또 만나는 사람에게 항상 반복해서 하는 말입니다. И что я говорю своим прихожанам и людям, с которыми я всегда встречаюсь. 오늘이라는 그 시간표 속에 말씀, 기도, 전도가 나의 삶의 중심축이 돼야 한다는 것이죠. Я говорю, что в таком расписании, как сегодня, слово, молитва, проповедование, 3 сегодня должны стать стержнем нашей жизни.
그래서 우리는 삼오늘 그러죠. Мы называем это три сегодня. 또 우리가 삼오늘이 중심축이 돼야 전도자의 삶을 살 수가 있습니다. Только тогда, когда три сегодня станет стержнем нашей жизни, мы сможем жить полноценной жизнью благовестника. 전도라는 것은 우리가 따로 시간을 내서 하는 것이 아닙니다. А что такое проповедование? На проповедование нам не надо уделять какое-то отдельное время. 나의 오늘 하루의 일상 속에서 스케줄 속에서 성령의 인도 따라서 자연스럽게 이 말씀이 성취되고 전도의 문이 열려야 되거든요. В нашем сегодняшнем расписании по водительству Святого Духа мы должны видеть, как открываются двери для проповедования через Святого Духа. 사도행전의 그 역사를 보면 전혀 무리수를 두지 않고 성령의 인도 따라 자연스럽게 이 말씀이 성취되고 전도의 문이 열리는 그걸 우리가 보게 되죠. Но также, если вы прочитаете книгу «Деяния», тогда вы увидите, что естественным образом там происходило исполнение Божьего Слова и открывались двери проповедования. 그래서 이 삼오늘이 먼저 나에게 개인화가 돼야 됩니다. И поэтому, прежде всего, три сегодня должны стать моими, должна произойти индивидуализация. 누리마가 돼야 됩니다. Мы должны наслаждаться тремя сегодня. 체질화가 돼야 합니다. И три сегодня должны стать нашей сущностью. 이제 이게 되면 현장화가 되게 돼 있어요. А когда это будет получаться, тогда все это будет иметь связь с местом действия. 나의 발걸음 속에, 나의 현장 속에, 나의 업 속에서 말씀이 성취되고 기도가 응답되고 전도의 큰 문이 열리는 것입니다. И тогда в каждом нашем шаге, на каждом месте действия, в нашем роде действия, когда три сегодня станет нашим стержнем, тогда мы будем получать ответы, и тогда будут открываться двери проповедования. 저는 개인적으로 이 삼오늘이 중심축이 된 사람을 보고 저는 전도 제자라고 그러거든요. Например, я так думаю, что тот человек, в жизни которого три сегодня стали стержнем, это проповедующий ученик, это благовестник. 대처나 보면 삼오늘이 삶의 중심축이 된 사람들은 뭔가 달라도 다른 면이 있습니다. Но если вы посмотрите на человека, у которого три сегодня стали стержнем его жизни, вы увидите, что в чем-то этот человек от других отличается. 굉장히 신앙이 또 삶이 안정돼 있습니다. И тогда и в жизни веры, и в обычной жизни есть какое-то спокойствие. 어떤 환경에서도 조금도 흔들리지 않고 반석 위에 서 있는 신앙입니다. И такой верующий, он ни в каких обстоятельствах не колеблется, и он твердо стоит, как на камне. 그리고 뭔가 모르게 이 신앙의 또 삶의 규모가 딱 이렇게 잡혀 있습니다. И у такого человека есть баланс в жизни и в вере. 뭔가 모르는 신앙의 매력과 그런 멋이 보이는 것입니다. И видно, что этот человек как бы прекрасно ведет такой верующий образ жизни. 그래서 이 삼오늘이 말씀, 기도, 전도가 나의 삶의 중심축이 되면 당연히 나의 발걸음 속에 이 말씀의 현장화가 이루어지게 되죠. Поэтому, когда слово, молитва, проповедование три сегодня станут моим стержнем, тогда, естественно, все это будет иметь связь с моими шагами на каждом месте действия. 이 창세기 24장에 보면 그 아브라함의 종 엘리에셀이 나옵니다. Бытие 24 глава, Авраам и Елиезер. 이제 아브라함은 언약의 조상이잖아요. Авраам – это предок веры, 그의 아들이 이삭이죠. его сын Исаак. 그러면 아브라함이 붙잡은 그 언약이 그 아들, 자녀를 통해서 흘러가야 되거든요. И завет, за который ухватился Авраам, должен был передаваться через его сына. 그렇다면 그 이삭의 아내, 또 아브라함에게는 며느리죠.
그 며느리를 아무 여자를 며느리로 삼으면 안 되잖아요. И поэтому, например, Исааку, жену, нельзя было выбрать любую женщину. То есть невесткой Авраама не должна была быть любая женщина. 왜냐하면 그 이삭을 통해 또 그 후손에게 언약의 바톤이 전달돼야 되거든요. А почему? Потому что через Исаака потомкам должна была передаться эстафета завета. 그래서 그 아브라함이 늙은 종에게 가장 신뢰하는 늙은 종에게 심부름 하나 시킵니다. И поэтому Авраам избрал одного уже престарелого раба, которому он очень сильно доверял, и поручил ему: 너는 내 고향에 가서 내 아들 이삭을 위하여 하나님이 예비된 배필감을 구해와라. 이렇게 이 미션을 주죠. Он, значит, поручил ему дело, он передал ему миссию, чтобы он пошел на родину Авраама, нашел жену для Исаака, которая будет его помощницей. 아니, 내 고향에 어느 집, 어느 사람의 셋째 딸, 그것도 아니고, 그냥 내 고향에 가서 그 예비된 배필감을 찾아오라는 것입니다. То есть он не сказал, что иди вот к моим родственникам, возьми в жены моему сыну третью дочь. Он просто сказал: иди на мою родину и найди жену для моего сына, чтобы она была ему помощницей. 그러면서 아브라함이 하는 말이 하나님이 앞서 미리 다 준비해 놨을 것이다. 이렇게 이야기하죠. И что еще Авраам сказал? Он сказал, что Бог заранее, заблаговременно уже все подготовил. 그래서 그 엘리에셀이 아브라함의 고향 땅으로 갑니다. И таким образом Елисер отправился на родину Авраама. 우물가에서 이제 하나님께 기도하죠. И он возле колодца остановился и начал молиться: 하나님, 나를 순조롭게 여기까지 인도하셨다면은 오늘 하나님이 예비된 처녀를 만나게 해주세요. 기도합니다. Бог, если ты до этого момента вел, то сделай так, чтобы сегодня я встретился с девушкой, с женщиной, которую ты подготовил. 내가 오늘 이 우물에 물을 기르러 오는 처녀들에게 내가 이 말씀을 이렇게 전해 보겠습니다. И он сказал, что передам это слово той женщине, которая будет у этого колодца. 내가 먼 길을 왔는데 목이 마르다. Пришел сдалека, и горло иссохло. 저 깊은 샘에서 물을 기르다가 나의 목을 좀 이 목마름을 해결해 달라. 그렇게 부탁을 이 말씀을 딱 붙잡죠. И он сказал, что попрошу ее, чтобы она начерпала мне воды с глубокого колодца и напоила меня, утолила мою жажду. 이 말씀을 오늘의 말씀을 그 우물가에 오는 처녀에게 전달했을 때 이 말씀에 반응하는 그 처녀가 바로 하나님이 예비된 그런 배필감입니다. 이렇게 И, 기도합니다. и также он молился за то, чтобы та девушка, которая напоит его водой, то есть отреагирует на его слово, она и будет помощницей для Исаака. 근데 내가 말도 안 했는데 물을 기르다 주고 또 낙타에게까지 물을 기르다 주는 그 처녀가 바로 그 아브라함의 며느리감입니다. 이렇게 이제 기도하죠. И также он молился, что вот та, которая напоит его верблюдов, будет невесткой для Авраама. 근데 그 기도가 끝나자마자 한 처녀가 물동이를 이고 그 우물가에로 옵니다. И как только он завершил свою молитву, тогда к колодцу подошла девушка и начала черпать воду. 근데 그 시간대가 바로 이제 이 해가 져가는 그런 저녁 때이거든요. Но это было вечернее время, когда уже был закат солнца. 그러면 샘에서 물을 길러서 빨리 집에 가서 밥을 지어서 가족들을 먹여야 되잖아요. И уже было время позднее, поэтому нужно было быстрее начерпать воды и идти готовить еду для членов семьи, накормить их. 그리고 이스라엘은 이 샘이 굉장히 깊기 때문에 물을 한번 길어 오른다는 것은 굉장히 힘든 겁니다.
Но в Израиле колодцы были очень глубокие, и было очень сложно так быстро начерпать воды из этого колодца. 이 엘리에셀이 그 처녀에게 자기가 준비한 오늘의 말씀을 전달합니다. И вот Елизер, который подготовил слово на сегодня, он передал эти слова этой девушке. 내가 먼 길을 와서 목이 마르는데 저 샘에서 물을 길어서 나의 목을 좀 해가를 해달라. 그렇게 자기가 준비한 말씀을 전달하죠. То есть как он подготовился, так он сказал, что он пришел издалека, что он, значит, жаждет воды, чтобы она начерпала воды, утолила его жажду. 그런데 이 처녀가 말씀에 반응을 보이는 거예요. И тогда он увидел, как эта девушка начала реагировать на его слова. 깊은 샘에서 물을 길어서 아브라함에게 가져다 주는 것입니다. И получается, она вот начерпала воды с этого глубокого колодца и дала этому слуге. 또 그 엘리에셀이 생각한 대로 또 물을 길어서 이 데려온 낙타에게까지 물을 주는 것입니다. И также вот как Елизер молился, он увидел, что эта девушка также начерпала воды и дала этой воды его верблюдам. 엘리에셀이 거기서 이게 바로 말씀 성취, 응답이라는 것을 거기서 확인하죠. И тогда Елизер на том месте убедился, что это есть исполнение слова, что это есть ответ. 그래서 너의 아버지가 누구냐 이렇게 묻죠. И поэтому он спросил у нее, а кто твой отец? 너희 아버지 집으로 가자. Он сказал, проводи меня в дом твоего отца. 그 말씀에 반응을 일으켰던 그 처녀가 바로 이삭의 아내가 될 리브가인 것입니다. И вот эта девушка, которая отреагировала на слова Елизера, это Ревека, которая стала женой Исаака. 내가 오늘의 말씀을 붙잡고 오늘 하루를 살게 되면 하나님은 현장에서 리브가와 같은 제자를 하나님이 예비된 제자를 준비하신다는 것입니다. И поэтому, если я буду сегодня жить, держась за слово на сегодня, то Бог на месте действия будет давать таких подготовленных учеников, как Ревекка. 우리가 정확한 오늘의 말씀을 붙잡고 하루를 살면 성령께서 우리의 발걸음을 인도하신다는 것이죠. И если мы будем держаться за точное слово на сегодня, тогда Святой Дух будет сопровождать нас в каждом нашем шаге. 이러한 전도, 내가 오늘 붙잡은 말씀을 가지고 나의 스케줄 속에서 나의 삶 속에서 하나님이 예비된 제자를 찾는 이러한 전도를 하나님이 기뻐하는 것입니다. Богу угодно какое проповедание? Богу угодно проповедование тогда, когда мы держимся за слово, и когда мы держимся за расписание Бога, и когда вот встречаемся с такими учениками. 그럼 오늘의 전도 계획은 뭡니까? А в чем заключается сегодняшний план проповедования? 나의 스케줄이죠. Это мое расписание. 그 스케줄은 두 가지죠. 만남과 장소입니다. А в этом расписании есть два. Это встреча и место. 오늘 제가 이렇게 어느 분의 점심 식사를 초대받았거든요. Сегодня меня один человек приглашал на обед. 그런데 고속도로에서 차가 이렇게 퍼진 거예요. И получается, машины все, они так ехали по скоростной дороге. 그 문제 속에 사건 속에 하나님의 계획이 뭘까? 이렇게 기도하면서 오늘의 말씀을 딱 생각한 겁니다. Появилась какая-то проблема, и вот в этой проблеме я начал молиться, в чем Божий план. 근데 오늘 이제 그 견인차가 오고 이제 견인차 기사와 함께 이 카센터로 이렇게 가면서 이 오늘 내가 붙잡은 말씀을 이 기사에게 딱 전달한 거예요. Получается, с машиной произошла какая-то проблема, я вызвал эвакуатор и начал потом разговаривать с водителем этого эвакуатора. 이분이 오늘 딱 예배해 놓은 사람이에요. 이 말씀을 잘 반응을 보이고 이 말씀에 이 응답을 받는 거예요. 반응을 보이는 거예요.
И оказалось, что этот человек подготовленный, он начал реагировать на мое слово. Это вот есть ответ. 거기서 다시 한번 이 성령의 인도를 다시 체험하게 된 것입니다. И на этом месте я еще раз испытал водительство Святого Духа. 나의 스케줄 속에서 이루어지는 전도 아니겠습니까? А разве это не есть проповедование, которое происходит в моем расписании? 뭐 오늘의 기도의 내용이 뭡니까? А что является содержанием молитвы на сегодня? 오늘의 말씀과 스케줄이 바로 기도의 내용이잖아요. Слово и расписание на сегодня — это и есть содержание молитвы на сегодня. 그래서 예수님께서 중언부언하지 말라고 말씀한 것입니다. И поэтому Иисус сказал, что не надо быть многословными. 오늘 하루에 나의 모든 스케줄, 오늘 붙잡은 말씀이 오늘 내가 응답받을 기도의 내용인 것입니다. Мы должны вот держаться за расписание, за содержание молитвы на сегодня. 자, 그렇다면 스케줄 속에서 이 사모늘을 잡을 수 있어야 됩니다. Поэтому в нашем сегодняшнем расписании мы должны уметь держаться за 3 сегодня. 모든 사람에게는 스케줄이 있잖아요. У каждого человека есть свое расписание. 그래서 오늘 나의 스케줄 속에서 내가 무엇을 하고 누구를 만나고 이런 스케줄이 다 있죠. У каждого человека есть свое расписание. Кто-то с кем-то встречается, кто-то что-то делает. 여러분이 그 하루의 스케줄을 잡을 때 가장 먼저 영적인 스케줄을 잡는 것입니다. Поэтому, когда вы планируете свое расписание, то первое — это должно получаться у вас духовное расписание. 말씀 스케줄, 기도 스케줄, 전도의 스케줄을 잡는 것입니다. Это расписание слова, расписание молитвы, расписание проповедования. 이번 주 선포된 강단의 말씀, 또 기도 수첩에서 이 오늘의 말씀을 붙잡는 것입니다. Мы должны держаться за слово с кафедры, за слово молитвенного дневника и также слово на сегодня. 그 오늘의 말씀을 가지고 나는 오늘 하루에 만나는 모든 사람과 대화를 할 것이다. 이런 기도를 하는 것입니다. Слово на сегодня. Мы должны молиться за то, чтобы иметь общение со всеми людьми, с которыми мы будем встречаться сегодня. 그리고 오늘 기도의 스케줄을 잡는 것입니다. И также расписание молитвы на сегодня. 오늘 나의 스케줄을 가지고 전도 계획을 세우는 것입니다. Мы должны взяться за это расписание и планировать проповедование на сегодня. 유광수 목사님이 전도 운동을 한참 하실 때 이 삼원을 말씀, 기도, 전도의 스케줄을 그 전날 오후에 잡으셨어요. И вот пастор Рюк Ван Сок, когда вел движение проповедования, он, значит, планировал это духовное расписание, расписание слова, молитвы и проповедования за день, то есть предыдущий день после обеда он все это планировал. 유광수 목사님은 그 전날 오후에 이 삼원을 스케줄을 잡았지만 저 같은 경우는 새벽 예배 끝나고 이른 아침에 말씀, 기도, 전도의 스케줄을 잡습니다. Например, пастор Рюк Ван Сок, он планировал это расписание за день до этого дня после обеда. А в моем случае я планирую каждый день утром после молитвы на рассвете. 바울은 항상 이 삼원을 스케줄을 가지고 움직였죠. И также Павел, он постоянно двигался, держась за расписание 3 сегодня. 사도행전 16장에도 보면 그 빌립보 지역에 들어가서 기도 스케줄을 가지고 이제 강가로 기도하러 가죠. Также посмотрите книгу Деяния, 16 глава. Павел пошел в Филиппы, и также у него было расписание молитвы, и поэтому говорится, что он пошел на берег реки, чтобы помолиться. 유대인들은 그 기도의 장소를 강가로 많이 잡거든요. А вот иудеи, они также выбирают в основном побережье реки для молитвы. 그 기도의 스케줄을 가지고 강가에 가서 기도하러 가는데 거기에 여자들이 모여서
기도하고 있는 것입니다. И вот Павел, он, значит, имел такое расписание молитвы, и когда он пошел на побережье реки, там он увидел женщин, которые тоже молились. 바울은 항상 그 스케줄을 가지고 전도 계획을 세웠던 사람입니다. Павел всегда, держась за это расписание, планировал проповедование. 그 강가에서 그 모인 여자들을 놓고 전도 계획을 세우죠. И, значит, он на этом берегу реки увидел этот женщин, и таким образом он планировал расписание проповедования. 바울이 오늘 붙잡은 말씀을 그 여자들에게 전달하는 것입니다. И Павел передал этим женщинам слово, за которое он ухватился на сегодня. 성경에 보면 주께서 루디아의 마음을 여사 바울의 말을 듣게 하셨다 이렇게 말씀하고 있어요. Что говорит нам Библия? Что Бог отверз сердце Лидии, и она внимала тому, что говорил Павел. 루디아가 그 말씀에 반응을 보인 것입니다. И вот Лидия, она начала реагировать на слово. 나를 주 믿는 자로 알거든 내 집에 들어와 아까 전한 말씀을 구체적으로 설명해 달라 그렇게 부탁하죠. И тогда она сказала, что если вы признали меня верную, тогда войдите в дом и еще более подробно, конкретно передайте мне это слово. Она обратилась к нему с такой просьбой. 정확한 예비된 제자를 찾아내잖아요. Таким образом, Павел нашел конкретного приготовленного ученика. 특별한 시간을 내서 한 거 아닙니다. 나의 오늘 하루의 스케줄 속에서 만나는 사람에게 오늘의 말씀을 전했는데 그 중에 예비된 자가 말씀에 반응을 보이게 돼 있는 것입니다. И для этого он не уделял какое-то особое время, но в своем обычном расписании он держался за слово на сегодня. И поэтому, когда он пошел молиться, он увидел женщину, которая начала реагировать на то, что он говорил. 오늘 이 자리에 들어온 우리 전도 제자들이 이 사모늘이 내 삶의 중심축이 되면 여러분의 오늘의 발걸음 속에 스케줄 속에 정확한 제자, 예비된 제자를 성령 인도 따라 찾아내는 것입니다. И также все, кто подключился сегодня, вы являетесь проповедующими учениками. И когда 3 сегодня станут стержнем вашей жизни, тогда в вашем расписании Бог будет давать вам встречу с такими учениками. 그래서 저 같은 경우는 또 우리 교회에서는 오늘의 말씀을 잡을 때 5가지 포인트를 가지고 잡습니다. Например, в случае нашей церкви, как мы держимся за 3 сегодня? Для этого есть 5 аспектов. 이거는 전도자 유 목사님도 이런 포인트를 가지고 제자를 찾습니다. Пастор Югвансу тоже, держась за такие аспекты, выявляет учеников. 전도자 유 목사님도 오늘의 말씀 속에서 한 단어를 잡으라고 그랬거든요. Пастор Югвансу также говорил, что в слове на сегодня мы должны ухватиться за одно ключевое слово. 저는 그걸 키워드라고 말합니다. Я думаю, что вот это есть такое ключевое слово. 그리고 한 문장을 잡으라. 유 목사님이 한 문장을 잡으라 이렇게 말하고. И также пастор Югвансу говорил, что нужно ухватиться за одно предложение. 이제 이 한 문장을 가지고 만나는 모든 사람과 대화를 하는 것입니다. Мы должны взяться за одно предложение и должны начать разговор с каждым человеком, с которым будем встречаться. 그걸 저는 전도 대화라 이렇게 말합니다. Я называю это разговор о проповедовании. 우리는 하루를 살면서 많은 사람과 만나서 대화를 합니다. В жизни мы встречаемся со многими людьми и общаемся, разговариваем с ними. 그 모든 대화의 주 내용이 오늘 붙잡은 말씀을 가지고 대화를 하라는 것입니다. Но что должно быть основным, главным содержанием этого разговора или этой беседы? Это слово на сегодня. 그것도 자연스럽게 무리수를 두지 않고 오늘의 말씀을 가지고 대화를 나누면 예비된 자는 반드시 말씀에 반응을 보이게 돼 있습니다. И когда мы будем делиться словом на сегодня естественным образом, без принуждения, тогда непременно появятся те, кто будут реагировать на это слово. 베드로전서 3장 15절에는 이런 말씀이 있습니다. 1 Петра 3:15
베드로전서 3장 15절. 1 Петра 3:15 говорится, 너희 속에 있는 소망에 관한 이유를 묻는 자에게 대답할 것을 항상 준비하라. будьте всегда готовы всякому требующему вас отчета в вашем уповании дать ответ с кротостью и благоговением. 항상 대화할 것을 준비하라는 것입니다. Здесь говорится о том, что у вас всегда должно быть подготовлено содержание для вашего общения. 창세기 24장에도 보면 그 엘리에셀이 오늘 하루 대화할 그 대화를 가지고 이 여자들을 만나잖아요. И также Бытие 24 глава, у Елизера уже было содержание беседы, содержание разговора, и потом он уже встретился с этой девушкой. 오늘 요한복음 4장도 그런 내용입니다. И также об этом говорится в Евангелии от Иоанна в 4 главе. 예수님이 제자들과 함께 이 사마리아 지역으로 들어간 것입니다. Иисус вместе с учениками пришел в Самарию. 사마리아인들은 유대인들과 상종을 안 합니다. А вот жители Самарии, они общались с иудеями. 근데 예수님이 제자들을 데리고 사마리아로 들어가신 것입니다. А Иисус с учениками пришел в город Самарийский. 제자들이 음식을 사러 마을에 갔고 예수님 혼자 그 우물가에 이렇게 앉아 계셨어요. А вот ученики отправились в деревню за едой, а Иисус сам сидел у колодца. 근데 한 사마리아 한 여자가 물동이를 쥐고 그 우물가로 오는 것입니다. И одна женщина самарийская, она пришла за водой к этому колодцу. 자, 그 예수님과 사마리아 여자와의 그 대화를 한번 우리가 유심히 좀 볼 필요가 있습니다. И поэтому нам нужно рассмотреть вот диалог, беседу этой самарийской женщины и Иисуса. 예수님은 오늘의 말씀을 가지고 이 사마리아 여자와 대화를 나누는 것입니다. Вот Иисус, он взялся за слово на сегодня и начал делиться этим словом в разговоре с этой женщиной самарийской. 7절에 보니까 예수님이 그 사마리아 여자에게 물을 좀 달라 이렇게 말하죠. 7 стих, посмотрите, Иисус говорит женщине из Самарии, дай мне пить. 자, 이 물이라는 키워드를 가지고 이 한 단어를 가지고 대화를 시작합니다. То есть он взялся за это одно слово, то есть за это ключевое слово, и начал разговор с этой женщиной. 자, 이 대화가 어떻게 전개되는가를 한번 자세히 한번 보세요. И дальше посмотрите, как развивалась эта беседа, этот разговор. 이 사마리아 여자가 예수님께 말하죠. Тогда эта женщина самарянская сказала Иисусу, 당신은 유대인인데 어찌 사마리아 여자에게 물을 달라고 합니까? 원래 유대인들은 사마리아인과 상종하지 않는데 이렇게 빈정거리면서 말하고. то есть она ему сказала, как ты, будучи иудеей, просишь пить у меня, самарянки, ибо иудеи с самарянами не сообщаются. 자, 예수님이 내게 물을 좀 달라 하는 이가 누구인 줄 알았더라면 네가 그에게 구하였을 것이요 그가 생수를 네게 주었으리라. И тогда Иисус говорит, если бы ты сказал, дай мне пить, то ты сама просила бы у него, и он дал бы тебе воду живую. 자, 물이라는 키워드를 가지고 대화를 했는데 생수로 이 예수님이 대화를 끌고 가시죠. То есть Иисус, он взялся за это одно слово, вода, как за ключевое слово, и вот начал говорить, а потом он ей говорит, что если бы ты знала, ты бы потом сама просила воду живую. 이 여자가 귀찮다는 듯이 물 길을 그릇도 없고 이 우물은 깊은데 어떻게 당신이 생수를 얻겠습니까? 이렇게 말합니다. А женщине, наверное, не хотелось этого делать, и поэтому она говорит ему, господин, тебе и почерпнуть нечем, а колодец глубок, откуда же у тебя вода живая? 이 우물은 우리의 조상 야곱이 준 우물인데 당신이 야곱보다 더 큽니까? 이렇게 비아냥거리듯이 말합니다. Неужели ты больше отца нашего Иакова, который дал нам этот колодец? 예수님께서 말하죠. 이 물을 마시는 자마다 다시 목마르려니와 내가 주는 물을 마시는 자는
영원히 목마르지 아니하리니 내가 주는 물은 그 속에서 영생하도록 솟아나는 샘물이 되리라 말합니다. Иисус сказал ей в ответ: «Всякий, пьющий воду сию, возжаждет опять, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек. Но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». 자, 예수님은 이 여자의 내면의 갈급한 상태를 미리 다 보신 것입니다. А Иисус, он заранее увидел, что эта женщина была жаждущей. 이 여자는 영적으로 갈급한 여인이었던 것이죠. А женщина на самом деле была в духовном плане очень жаждущей женщиной. 여자가 말합니다. 그런 물을 내게 주어 목마르지도 않고 다시 물 기르러 이 우물에 오지도 않게 해주세요. 그렇게 말하죠. Женщина говорит ему: «Господин, дай мне этой воды, чтобы мне не иметь жажды и не приходить сюда черпать». 나는 영적으로 갈급한 여자입니다. 이렇게 간접적으로 말하는 것입니다. То есть она уже непосредственно сама говорит, что я женщина, которая имеет жажду. 여기서 예수님께서 대화의 화제를 완전히 바꾸십니다. И тогда уже смотрите, как меняет тему разговора здесь Иисус. 네 남편을 불러오라. Он говорит: «Иди, позови мужа твоего». 여자가 말합니다. 나는 남편이 없습니다. И женщина говорит: «У меня нет мужа». 네가 남편이 없다 하는 말이 맞도다. 원래 남편 5 있었는데 지금 있는 남편은 내 남편이 아니도다 말하죠. Иисус говорит ей: «Правду ты сказала, что у тебя нет мужа, ибо у тебя было 5 мужей, тот, которого ныне имеешь, не муж тебе. Это справедливо ты сказала». 그 여자가 당신은 내가 보니까 선지자로서이다. 이렇게 이야기하죠. И тогда женщина говорит: «Вижу, что ты пророк». 그러면서 대화가 이제 예배로 이제 대화가 전환됩니다. И потом уже тема разговора меняется на богослужение. 우리 조상들은 이 산에서 예배하였는데 당신들은 예루살렘에 예배할 곳이 있다 하더이다. Отцы наши поклонялись на этой горе, а вы говорите, что место, где должно поклоняться, находится в Иерусалиме. 자, 예배라는 대화로 화제가 이제 바뀌면서 예수님이 예루살렘으로도 말고 이 산으로도 말고 너희가 예배할 때가 이르느니라 말합니다. Получается, что в ходе разговора вот меняется тема разговора уже на богослужение. И тогда дальше Иисус говорит ей: «Поверь мне, что наступает время, когда и не на горе сей, и не в Иерусалиме будете поклоняться Отцу». 아버지께 참으로 예배할 때가 오느니라 이렇게 말합니다. И не в Иерусалиме, говорит, будете поклоняться Отцу. 자, 근데 이 25절에 보니까 이 여자가 예수님께 한 말을 보세요. И в 25 стихе посмотрите, что сказала женщина Иисусу. 메시아 곧 그리스도라 하는 이가 오실 줄을 내가 아노니 그가 오시면 모든 것을 우리에게 알려주리이다. «Знаю, что придет Мессия, то есть Христос. Когда Он придет, то возвестит нам все». 자, 대화가 흘러가는 가운데 이제 그리스도까지 오게 되죠. И уже вот в ходе беседы, в ходе разговора они дошли до Христа. 26절에 예수께서 이르시되 네가 말하는 내가 바로 그니라 하시니라. И 26 стих. Иисус говорит ей: «Это я, который говорю с тобою». 내가 바로 너희가 기다리는 그 그리스도다 이렇게 말하는 거예요. То есть, другими словами, Он сказал: «Я есть Христос, которого ты ждешь». 자, 물로 시작해서 그리스도로 이제 답을 준 것입니다. Начали с воды, а заканчивают тем, что Он дает ответ и говорит про Христа. 28절에 이 여자의 반응을 한번 보세요. И посмотрите на реакцию этой женщины в 28 стихе. 물동이를 버려두고 동네에 들어가서 사람들에게 내가 행한 모든 일을 내게 말한 사람을 와서 보라. 이는 그리스도가 아니냐. Тогда женщина оставила водонос свой, пошла в город и говорит людям, потом 29 стих: «Пойдите, посмотрите человека, который сказал мне все, что я сделала. Не он ли Христос?» 바로 전도로 행위가 바뀌게 되죠. То есть здесь говорится о том, что сразу же она приступила к проповедованию.
이런 여자가 바로 제자입니다. А вот такие женщины есть ученицы. 그리스도로 완전 담남자가 제자입니다. А ученик — это тот, который пришел к ответу только Христос. 그리스도의 제자는 전도에 우선순위를 두고 생을 걸게 돼 있어요. А ученик Христа полагает свою жизнь ради проповедования, и проповедование является приоритетом всей жизни такого ученика. 이런 제자가 막 우리가 나가서 막 3시간씩, 4시간씩, 5시간씩 그 더운 날에 가서 막 만나는 사람에게 복음 전하고 전도지 나눠주고 그렇게 해서 찾아지는 게 아닙니다. И вот такие ученики, они не выходят, да, на проповедование, на улицу там по 3, по 4, по 5 часов, чтобы проповедовать. Не таким образом они проповедуют. 이런 오늘의 말씀을 가지고 대화하는 속에서 이런 사마리아 여인과 같은 이런 예비된 제자를 정확하게 찾아내는 것입니다. Такие ученики, они держатся за слово на сегодня и просто общаются, и встречаются именно вот с такими людьми, и как вот эта женщина самарийская. 이런 제자들이 우리 주위에 갈급한 자, 충성된 자, 사명자 속에 있습니다. И вот такие ученики — это вот жаждущие, это верные. 그래서 우리는 우리의 스케줄을 반드시 4가지로 연결해야 됩니다. Поэтому в нашем расписании должны иметь связь 4 момента. 말씀과 기도와 전도와 자료를 연결해라. Мы должны связать слово, молитву, проповедование и материалы. 여러분이 항상 만나는 사람에게 복음을, 오늘의 말씀을 전달하고 나서는 전도 자료를 전달하세요. Поэтому, когда вы идете на проповедование, держась за слово на сегодня, после вашей беседы, общения, обязательно передайте материал для проповедования. 오늘의 말씀을 전했을 때 반응을 보이지 않는 사람이 이 전도지 읽다가 변화되는 경우도 있습니다. Конечно, бывают и такие моменты, когда вы передаете слово на сегодня, и они не реагируют. Но если вы даете им материал для проповедования, они потом начинают реагировать. Есть и такие моменты. 그래서 이 사모늘이 우리의 삶의 중심축이 되면 이 영적인 규모가 딱 잡히게 되어 있습니다. Поэтому, когда 3 сегодня станут стержнем нашей жизни, тогда у нас появится духовный баланс. 반드시 그 사람은 영적으로 성장하게 돼 있습니다. И тогда мы будем духовно расти. 예배가 살아납니다. Тогда богослужение будет оживать. 내가 강단의 말씀을 붙잡고 6일 동안 현장에서 오늘 이 사마리아 여자 같은 또 리브가 같은 이런 제자를 찾아내서 말씀 성취를 체험하면 이 사람이 예배가 살아날 수밖에 없죠. Поэтому, когда мы будем держаться за слово с кафедры, когда на протяжении 6 дней будем находиться на местах действия, когда будем встречаться с такими учениками, как Ревека или как женщина самарийская, тогда мы будем видеть исполнение слова, и тогда непременно богослужение оживится. 이런 현장에서 말씀 성취와 전도의 역사를 체험하면 주일날 교회 와서 예배드리는 태도가 달라집니다. И когда мы на местах действия будем видеть исполнение слова, когда будем видеть действия проповедования, тогда уже в воскресенье на богослужении мы будем себя вести по-другому. 예배를 위해서 말씀 전하시는 목사님을 놓고 강단을 놓고 기도할 수밖에 없습니다. И тогда мы на богослужение будем молиться за пастора, будем молиться за кафедру. 주일날 예배드리러 교회 올 때는 설레임을 가지고 오게 되는 것입니다. И тогда на каждое воскресное богослужение мы будем приходить с трепетом. 예배 시간에 말씀 한마디 놓치지 않으려고 눈을 부릅뜨고 예배에 참여하게 됩니다. И тогда мы всем своим сердцем будем сосредоточены только на богослужении, чтобы не упустить ни одно слово с послания. 그래서 옛날 목사님들이 이런 말 많이 하셨어요.
И поэтому пасторы раньше так часто говорили, 예배 성공은 곧 인생의 성공이다. что успех на богослужении – это успех всей жизни, 예배 실패는 인생의 실패다. а поражение на богослужении – это поражение всей жизни. 사모늘이 중심축이 되면 예배가 살아납니다. И поэтому, когда 3 сегодня станет стержнем нашей жизни, тогда богослужение оживет, 각인 뿌리 체질이 다 바뀌게 돼 있어요. и тогда начнется изменение запечатленного корня и сущности. 하나님의 망대가 내 속에 딱 서게 됩니다. И тогда Божья башня будет утверждаться внутри меня. 감춰진 그 쓴뿌리, 상처, 영적 문제 치유됩니다. И тогда сокрытый горький корень, раны, духовные проблемы будут исцеляться. 삶의 우선순위가 완전히 바뀝니다. И тогда приоритет жизни полностью изменится. 그래서 말씀, 기도, 전도가 삶의 우선순위가 돼요. И тогда слово, молитва, проповедование станут приоритетом моей жизни. 저는 이런 신앙인을 보고 멋있는 신앙인, 신사적인 신앙이라 이렇게 말합니다. И вот когда я смотрю на верующих, которые таким образом ведут верующий образ жизни, я думаю, что это такие классные верующие. 이런 제자가 교회에 한두 명만 있으면 교회 다 살게 됩니다. Почему? Потому что если в церкви будет хотя бы 2 таких ученика, тогда церковь будет оживать. 이런 사모늘이 중심축이 된 그런 전도 제자로 다 세워지기를 예수 그리스도 이름으로 축원합니다. И поэтому я благословляю именем Иисуса Христа, чтобы все были проповедующими учениками, у которых 3 сегодня стали стержнем жизни. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 은혜 감사합니다. Бог, мы благодарим Тебя за Твою благодать. 말씀, 기도, 전도가 제자들의 삶의 중심축이 되게 해 주옵소서. Сделай так, чтобы слово, молитва, проповедование стали стержнем каждого ученика. 그래서 오늘의 나의 삶과 스케줄 속에서 말씀 성취, 기도 응답, 전도의 역사를 체험케 하옵소서. Сделай так, чтобы в сегодняшнем расписании нашей жизни мы могли испытать исполнение Божьего Слова, ответы на молитвы и действия проповедования. 예배가 살아나고 영적인 성장이 이루어지며 영적인 규모가 잡히는 멋있는 신앙인으로 서게 하옵소서. Поставь нас классными верующими, у которых будет оживать богослужение, которые будут духовно расти и у которых будет духовный баланс жизни. 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Молились во имя Иисуса Христа. 아멘. Сейчас, восхваляя Бога в гимне, все Иисуса даю и принесем приношение. 찬송가 50단 하면서 헌금을 드리겠습니다. Христовым быть, Дух предвечный дай.
За пожертвование помолится диакон Ольга. оль가 집사님 헌금 위해서 기도하겠습니다. Дорогой Господь Иисус, благодарим Тебя за это служение, за это слово и благослови каждого присутствующего на этом служении. 하나님, 이 사역과 이 말씀을 주셔서 감사를 드립니다. 모든 참석하는 사람들을 축복해 주세요. Помоги не упускать нам 3 сегодня, находиться в расписании слова на сегодня, расписание молитвы и проповедования. 우리가 삶 오늘 속으로 들어가고 놓치지 않게 해주세요. 오늘 말씀, 오늘 기도, 오늘 전도로 들어가게 해주세요. Благослови, чтобы на местах действия были благословенные встречи с учениками. 우리 현장에서 축복된 만남을 해주세요. Благослови всех миссионеров и служителей, которые отдают свою жизнь ради миссионерства. Даруй каждому 5 духовных сил. 선교 위해서 생명골 모든 선교사님들, 사역자들을 축복해 주세요. 오력으로 충만하게 해 주세요. Прими все приношения, приносящие сегодня и десятины ради евангелизации всей Средней Азии, 237 стран и 5000 племен. 이 247개 나라와 5천 전역 중앙아시아 살리기 위해서 우리 모든 헌금을 11조를 받으세요. Ради движения Ремнант, ради потомков. Именем Иисуса Христа молюсь. Аминь. 후대 운동 위해서 렘넌트 운동 위해서 이 헌금을 축복해 주세요. 예수 그리스도 이름으로 기도를 드렸습니다. 아멘. Пастор Аркен помолится молитвой благословения. 축도로 아르겐 목사님이 전도학교를 마치겠습니다. Пастор Аркен, у вас звук. Иисус, Ты Христос, Сын живого Бога. 예수는 благодарим 그리스도시여 살아계신 하나님의 아들이십니다. 감사를 드립니다. Помоги нам идти, Господь, по Твоему Слову всегда, применять Твое Евангелие и стать Твоими свидетелями. 하나님 말씀으로 달아가게 하시고 복음을 전달하고 진인으로 설 수 있도록 축복해 주세요. Подманты Ремнант в благую весть и укоренять в Слове Твоем, чтобы они применяли Твое Евангелие, Твое Слово. 이 말씀을 렘넌트에게 전달하고 렘넌트들이 이 말씀을 뿌리 내리게 해주세요. 이 말씀을 실천할 수 있도록 역사해 주세요. Помоги сосредотачиваться на Твоем Евангелии, Господь. 3 сегодня. 복음과 삶 오늘 집중하게 해주세요. Чтобы Слово, молитва, проповедь стала сущностью. 말씀과 기도와 전도가 우리 체질 될 수 있도록 역사해 주세요. Ощущай благодать Господа нашего Иисуса Христа, великой любовь Бога Отца, руководство, действие, наполнение утешения Святого Духа над всеми среднеазиатскими церквами, которые сейчас слушали школу, пребывали в школе проповедания, да пребудут отныне и вовеки. Аминь. 지금은 우리 예수 그리스도의 은혜와 하나님 아버지 무한하신 사랑과 선련 내주 인도 역사와 모든 중앙아시아에 있는 교회 위에 지금부터 영원토록 함께 있을지어다. 아멘. Сейчас пастор Идикю проведет форум. 지금 포럼 시간입니다. 우리 키르기스탄 비지케 복음교회 우리 한 분
포럼을 부탁드릴게요. С церкви Богом Благая Весть с Киргизии. Кто-нибудь один поделитесь форумом. 미루지 마세요. На друг друга не перекладывайте. Кто-нибудь один поделитесь форумом. Огромное благодарение пастору за слово, то, что говорил про вот эту самарянку у колодца. Важно живое слово, то есть наша жажда, она не будет, если мы будем держать. 목사님이 이런 중요한 말씀을 전달해 주셔서 감사를 드립니다. 그래서 목사님이 그 사마리아 여인 때에서 말씀하셨습니다. 그래서 우리가 제일 중요한 것은 살아있는 말씀을 붙잡아야 됩니다. Ну и самое главное, что чтобы вот мы не упускали на самом деле и сегодня 우리가 находились мы. 사문을 놓치면 안 됩니다. И последний пункт, третий, духовный баланс, все, которые перечислены. 또 마지막에 이렇게 영적 규모가 중요합니다. Аминь. 감사합니다. 아멘. 그 영상을 지금 볼까요? 보고 나서 합심해서 기도하죠. 네. 네. Видео просмотрим с сосредоточенного обучения, а потом все вместе будем молиться единодушной молитвой. 예수 그리스도 모든 문제의 해결자
Pagbayari sa Marisa. 나를 인도하고 응답해 주시는 사랑하는 나의 주님 우리가 찬양할 때 사단이 물러가고 우리가 기도할 때 크신 능력 주셔요 날 위해 죽으시고 날 위해 부활하신 우리 주님 접할 때 나를 인도하고 응답해 주시는 사랑하는 나의 주님 우리가 찬양할 때 사단이 물러가고 우리가 기도할 때 크신 능력 주셔요 여러분이 배워서 여러분 교회 가서 요새 하셔야 한다니까. 나는 하나님의 자녀 아무것도 두렵지 않아요 사단 권세 깨뜨리신 주님 예수님이 제일 좋아요 달라 기도하지요 응답받지요 예수님의 증거합니다 달라 승리했어요 주님 그리스도 살아계신 하나님의 아들 나는 하나님의 자녀 아무것도 두렵지 않아요 사단 권세 깨뜨리신 주님 예수님이 제일 좋아요 달라 기도하지요 응답받지요 예수님을 증거합니다 달라 승리했어요 주님 그리스도 살아계신 하나님의 아들 감사합니다. 우리 아니, 그 최종본이 있는데, 최종본 짧은 게 있는데, 초안 영상이라서 많이 길었어요. 아유, 은혜스럽고 좋았습니다. 그 뭐야, 다음 주에 지금 시간이 좀 많이 지났는데 잠깐 이렇게 좀 포럼 잠깐 해주시면 좋을 것 같은데 다음 주에 할까요? 아니면은 어떻게 할까요? 오늘 한 분만 포럼 해주시면 좋을 것 같은데 문성 교사님 교사님이 간단하게 소개 좀 이렇게 해주시면 좋을 것 같아요. 이번에 아니 행사. 김지영 목사님하고 대화하더만 갑자기 내 이름을 부르세요. 아, 김지영 목사님도 다음 주에 하시면 되니까. 자, 아무튼 여러분의 기도 덕분에, 여러분의 헌신 덕분에 이번에 중앙아시아 교사 어린이 집중훈련을 아주 잘 마쳤습니다.
Благодаря вашим молитвам, благодаря вашей самоотверженности мы благополучно завершили сосредоточенное обучение для учителей и детей. 이번에는 정말 숫자가 중요하지 않다는 것을 느꼈어요. 정말 사명자, 교사, 주 교사들이 세워지고 보조 교사가 세워지고 어린이 리더들이 세워지는 아주 중요한 시간표였다고 믿습니다. И в этот раз мы действительно как бы почувствовали то, что самое главное — это не количество участников, но в этот раз действительно принимали участие самые призванные, и поднимались учителя, ассистенты и лидеры ремнанты. 많은 교회가 더 참석을 했으면 좋았겠지만 하나님이 이번 올해는 정말로 하나님의 뜻과 계획 속에서 이 주교사들이 세워지는 시간표였다고 믿고 하나님께 영광을 돌립니다. Конечно, было бы неплохо, чтобы другие церкви тоже приняли участие в этом сосредоточенном обучении, но я верю, что непременно у Бога есть свой план и воля, чтобы именно через такое обучение поднимались действующие учителя. 특별히 우리 한국에서 오신 김지영 목사님, 김은경 목사님, 그리고 또 영상팀을 담당했던 두 렘넌트 너무나 수고하시고 감사했습니다. И особенно большая благодарность двум пасторам, лекторам. Это пастор Ким Джи Йонг, пастору Ким Ын Гён, которые приехали из Кореи. Также двум ремнантам, которые отвечали за фото-видеосъемку. 특별히 우리 김은경 목사님 같은 경우는 실질적으로 어린이 사역을 하고 계신 분이라 메시지라든지 이렇게 말씀을 전달하는 방법이라든지 그런 모든 것들이 우리 교사들한테 그대로 전달됐으라고 믿습니다. И особенно вот пастор Ким Ын Гён, она очень так передает послания реалистичные, и она поделилась и посланиями, и методом передачи послания с нашими учителями. 그리고 포럼 북이든지 그다음에 이렇게 상담할 수 있는 체크리스트라든지 이런 것들을 다 준비해 오셔갖고 실질적으로 주교사가 렘넌트를 1대1로 포럼하고 또 상담하면서 체크하는 이런 모습들을 보고 너무나 준비를 많이 하셨고 교사들이 뭘 해야 할 줄 아는 시간표가 된 것 같습니다. И особенно вот команда из Кореи, они привезли с собой дневники для форума, потом консультационные листки и показали, как проводить командное служение 1 на 1, как делиться форумом. И вот по всему этому видно было, что команда из Кореи очень усердно к этому дню готовилась. 모여서 축제 분위기가 아니라 이제는 해년마다 이렇게 주교사들이 세워지고 렘넌트 리더들이 세워지는 이 집중훈련 방법을 하는 게 바람직하다고 이번에는 언약으로 붙잡았습니다. И в этот раз я ухватился за завет, что такие обучения нам не нужно проводить как фестиваль, но нужно проводить обучение для того, чтобы действительно поднимались учителя и также поднимались лидеры, ремнанты. 안타까운 것은 이거에 같이 인도를 받지 못했던 많은 교회가 좀 아쉬웠지만 또 놓고 기도하는 시간이 되기를 바랍니다. 감사합니다. Жалко, что многие не смогли принять участие, не получали водительства, но по-любому мы благодарим за все. 네, 감사합니다. 우리 이덕규 목사님. 이덕규 목사님. 예. 네. 네, 오늘 신학교와 그다음에 전도학교와 또 우리 어린이 선교국 이런 것 놓고 좀 같이 마무리 한번 목사님 축복 기도 한번 해주시면 좋겠습니다. 갑자기. 네, 기도하고 마치도록 하겠습니다. Давайте все вместе помолимся. 이덕규 목사님 지금 해주시면 돼요. 살아계신 하나님 감사합니다. Живой Бог, мы благодарим Тебя. 이번에 교사 어린이 집중 훈련을 통하여 중요한 응답받게 하시니 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что даровал нам важные ответы через сосредоточенное обучение для учителей и детей. 오늘의 말씀처럼 말씀이 성취되고 기도 응답이 되고 구원 역사가 일어나는 우리 집중 훈련의 결과가 일어나게 하여 주옵소서. Сделать так, чтобы, как сегодня в слове говорилось, результатом сосредоточенного обучения было исполнение Божьего Слова, потом, чтобы мы получали ответы на молитвы, чтобы происходило действие спасения.
노예로 감옥으로 갔지만 언약 붙잡은 요셉에게 하나님의 역사를 보이신 것처럼 그런 증거가 우리 중앙아시아에 일어나게 하여 주옵소서. Несмотря на то, что Иосиф попал в рабство, в темницу, Бог, Ты показывал свое действие. Ты покажи такое же действие над верующими Центральной Азии. 우리를 변함없이 사랑하시는 예수님의 이름으로 기도하옵나이다. Молились во имя Господа нашего Иисуса Христа. 아멘. 다음 주에는 우리 또 한 주 더 우리 그 강우원 목사님 메시지 해주시겠습니다. На следующей неделе также послание будет передавать пастор Канугон. 네, 우리 말씀 전해주신 목사님 감사합니다. 우리 하트 한번 Поблагодарим пастора, 해주세요. 하트. который 얼굴 передавал 좀 нам послание. 화면 좀 켜시고 마지막 남은 자들 하트 한번 Остатки, 하겠습니다. 하트. которые остались, видео включите. Давайте сердечки покажем. 네. 하나 저기 이덕기 목사님 카메라 봐요. 카메라. 카메라 보세요. 카메라. В камеру посмотрите. 한 번 더. 하나, Еще 둘, раз. 셋. 좋아요. 아주 Хорошо. 좋아요. Молодцы. 감사합니다. 다음 주에 Спасибо. 만나요. До следующей недели. 감사합니다. 네, Всем до 감사합니다. свидания. До свидания.